Друзья, сегодня у нас среда, 12 февраля. Вчера, ближе к ночи, я уже выехал с порта, заехал на стояночку на Усатого. Переночевал. В планах было мне сегодня поменять подушки на кабину. Две подушки зашипело, но в Одессе таки дорого. Поэтому я еду в Киев. В Киеве нашли мне. Гена, привет тебе, спасибо. Подушки подешевле, да, есть сервис тоже подешевле. Поэтому полетели в Киев. Друзья, 13 февраля, четверг. Я нахожусь на таможне уже в Киеве. Это первый раз я здесь. Встречное шоссе 100, адрес, кажется, да? Да, встретил подписчика. Максим, привет. Передай всем хорошие слова. Да, Макс ездит на Евро 6 DAF. Мне, конечно же, стало интересно вообще, что, как и почему с этой машины. Давайте посмотрим вместе. Сделаем обзор DAF Евро 6. Не, ну красавчик, конечно, да? Машина хороша, 4 форсунки не роблять. В смысле? Заїжджав на діагностику, 4 форсунки перебої по зажиганню. Ставили GPS, виходить, стружка в бак попала, потянула стружку і форсунки бува пропадають. Ну она едет. Ну, да. Что еще надо? Красиво, конечно, да. На Европу ездишь, да? Да, да. Можно я загляну, что там у тебя внутри? Конечно, конечно. Прошу. Спасибо. Панелька такая, интересно. Слушай, ну расскажи вообще про машину. Та що розказати? Made in, хто знає що там, Євро 6 машина. Супер нова, супер оборудована всякими системами. Тормозить, газувати нельзя. Все происходит чисто от торможення горним тормозом і ретарда. Якщо жмеш на тормоза, то пише, що ти не вмієш їздити. Сама пишешь, что ли? Ну да, зараз я покажу. Прикиньте, да, тормозами пользоваться нельзя. Пользуйся тормозами, значит ты неправильный водитель. Но отличаются, да, Евро 5 и у Евро 6 да, конечно. панелька уже другая. Получається, от, бачиш? А, 91%. это баллы показывает какой-то водитель, что ли? Да, да, от. От інформація в машині, допомога водію. Екоїзда, відкриваємо, характеристики керування. Чик. Загалом перечуття і ефективне гальмування. Тобто, загалом це обще те, що воно вважає, перечуття і ефективне гальмування. От, у мене перечуття нема, це я так уже старався. То есть, в общем, это предчувствие, как бы получается, Да. что ты чувствуешь дорожную ситуацию, да? Дорожнє торможення перед світофором, заїзд на круг, ну все тому подобне. Тільки нажав на тормоза, все, воно мені ставить там одну галочку, дві галочки, пише, типа, херове перечуття, ти не вмієш їздити. Офигеть. І ефективне гальмування, тобто ретарда тільки в одному положенні включив і скоростями вже регулюєш. То есть, как ты включаешь это одно положение? Нажав, все, вона Включилась. скорость закинула, тормози. Тільки обороти падають, ти якщо не виключаєш, вона ще понижає. Тобто ти скидаєш скорость, якщо ти не співаєш, нажимаєш вже на центральний тормоз, на основний, тормажуєшся повністю, воно мені пише потім гарне перечуття, заощаджено там робочі колодки. Слушай, А якщо ти їдеш і там хтось тебе підрізав, і ще щось по тормозам бах, все, там було 90, у мене 97 було, як я виїхав, то мені зразу там 89, все, баран пише там, ти не вмієш їздити. обалдеть, слушай. Ну Да. ты в Турцию ездил на этой машине? И... Ні, я на Євро 5 А, на їздив, Євро 5? як он стоїть. А если бы на этой поехал, какой у тебя был бы там балл? Балів 30-40. В Грузии тоже, да, там Якщо как бы... ще через Румунію, то... Да, то есть еще... А потом шеф смотрит эту фигню, да, и говорит, слушай... То есть він каже, То есть типа, положена тебе премия или не положена, да? В общем, контроль полный у этой машины да. у тебя, то есть Ну, так це контролируется... ж ще мінімальна комплектація. А это еще минимальная комплектация? Да. А что максимальная? Он Максималь- шефу звонит сразу, да? Да, алло, в тебе там водитель зовсім неадекватний, газує, тормозить. І то Обалдеть. есть, він щитує, як ти нажимаєш на педаль. Тобто, якщо ти плавно нажимаєш на педаль, він плавненько їде, розганяє.
Тільки ти нажимаєш різко, все, він буде тобі, ну він щитує характеристики вождения. Тобто, якщо ти плавний, акуратний, двигатель робить плавно, якщо ти почав на ньому наступати, все, він розуміє, що треба наступати, він кожну передачу там ти допомагає накручує, не так як на наших, що якщо жмеш, а він тобі сам якби допомагає, сприяє в цьому. От. То есть Чик-чик, плавность чик-чик, хода да. все еще. Поэтому, друзья, если вы работали в Киеве на маршрутке и хотите садиться на DAF, Вам туди нельзя. не надо. Да. Интересно, конечно, полный автомат, все, да, все на тебе. Да, да. Ну а в максимальній комплектації вже йде давлення шин, там, ну там все, коротше, показується. Мне кажется, этого достаточно. Даже более По-моєму, чем. цього не треба. Да, чтобы еще он мне показывался, ж баран ты или не баран. Зима, і десь голольот. Ну, а зима, Кстати, действительно. Кстати, як голольот, от, ну, по Польщі їду, там по Чехії, там, де там слизько, там на полосах чи ще щось. Нажимаєш, він тільки починає сунутися, все, він зразу відключає, тобто переводить на ручний тормоз, якби сам тормози, я туди не допомагаю, бо я зразу складаю. Ну я не знаю, як буде при нас в Україні, що він Ну там да. делатиме, може взагалі його треба виключати. Ну, шеф сказав, якщо будуть погані бали, то прощайся з зарплатою. Офигеть, слушай, ну вот это машина стукач какая-то, да? Да-да-да. Да, не, как КамАЗ лучше, наверное. КамАЗ пойдет. Чип, все как положено, да? Да. Это средняя кабина, да, невысокая или низкая? Средняя, да. Є ще ж ці автовози, Есть, да. ну, вони вже рідко зустрічають. Ну, хватает, в принципе, да. В принципі, з Шахта моїм ростом, невысокая здесь, как бы, да. да. Хватает за головой. Холодильник і все. Спальник большой. Тут полка такая красивая сзади, да? Да. Можна щось положити. Правда, не знаю, що. Прикуриватель. Прикуриватель. Наконец-то додумались с палки делать прикуриватель. Да. А то вечно шнур, это телефон лежишь. Ось. Лежиш. Ну да, отак. да. Молодцы. Ну, в принципі, столик цей. Ну, это стандартный Фірменний, дафовский столик, да. дафовський, да. Тут раніше ж був такий просто чик, відкривався, зараз два подстаканника і якось так. Ну, в общем, Да. интересная машина. Но если бы еще не стучала. Да, якщо Вообще ще раді класно. навчитися їздити, щоб Ну, вона да. знайти общий язик, так сказати, щоб вона не залажувала тебе. А какой пробег у него? 790 буде. Да. 790 тысяч. Так, ну что, Ну, ще більш-менш, ну, да, еще ему ездить. Какого года? чесно даже не скажу, хіба що з техпаспорт. Ну, должен быть 12-го, наверное, где-то в этом районе. 14. 14 даже. Ну, свежак. Да, нав'я. На нем еще кататься и кататься. Почти не їздив. Да. 6 лет. Можна А запустити. что он не тухнет? Ты повернул ключ, он не тухнет. А, наверное, или... А, да. Можна запускається класно. Так. В смысле? Не знаю, в них заложено, наверное. Так. Ну так як це тільки Ну, это Евро 2, дрынг, Евро 3 Да. по оборотам делает. Ух ты. Ну блин, я сейчас специально выйду, послушайте этот звук Евро 6 дафа. Жигули громче работают. А что это подстукивает типа или что? Так и надо. Ну так і робота. Офигеть. Ну тихо-тихо. Обалдеть. И мне Ява громче работает. Да. Это классно, конечно, да, это звук очень приятный. Ну спасибо тебе, Макс, за обзор. Нема за що обращати. Да, думаю, будет людям интересно. Ребят, кстати, у Макса есть тоже канал на ютубе. Макс тоже начинающий блогер, да. Починаючи. Поэтому канал называется твой Містер Макс. Мистер Макс. Ребят, ссылка внизу в описании. Подписывайтесь, пишите комментарии. Ставьте, конечно, пальцы вверх. Пишите коментарі, пальці вверх, все буде таке. Надо потихоньку пускать, отпустить. Такая, ребят, геморная замена. Да? И домкратить надо, и чуть подставлять.
Да, Ген? Что ты снимаешь? Ну как, процесс. Процесс Да. важный. Ты, когда уже поменяли, тогда решил? Ну или конечно. что? Ну типа я это все сделаю. Я потом смонтирую аккуратно все и так типа фу. Фу, да. Ну это легче пошла подушка. Ну у меня подушки в принципе еще как бы не знаю. Еще бы ходить и ходить. Чего она начала шипеть, я даже на запас надо кинуть. OLX поставь, заберу. Там ну по-любому, да. В общем, меняем подушку и дальше в путь. А я нахожусь, жизнь дала трещину, нахожусь на Троещине. Выгрузка мне, в принципе, здесь недалеко. Но выгрузка в воскресенье, сегодня суббота, поэтому хорошо. Приехал мастер и вручает меня с подушками. Пускай еще чуть-чуть. Ребята, это такой вот выставочный центр здесь. Все собирается, видно, выставка на днях. Меня выгружают. Одну часть уже, правда, сбросил спереди. Осталось сзади тут станки. А здесь никогда не был. Вот, сейчас выгружаюсь и опять на стоянку. Сегодня у нас воскресенье, 16 февраля. Окончание рейса. Ребят, 18 февраля сегодня. Понедельник, говорю, вторник. Я выезжаю с Киева. Один человек на раношке белой подходил только что на светофоре. Говорит, смотри видео твои, привет тебе. А я выезжаю с Киева только. Я здесь стою уже с четверга. Сегодня вторник, повторяюсь. В четверг я растаможился и стоял до воскресенья. Ждал выгрузки. В воскресенье выгружали меня. Вот. И теперь лечу. Малая Девица, это Черниговская область, и буду грузиться я на Рубежное. А с Рубежного, ребята, с Рубежного, короче, в общем, я достиг нового уровня, новый левел, и буду я грузиться в Армению. Ну, по крайней мере, мне так хочется. Хочется почему, объясню. Вернее как. Мне-то хочется, но есть небольшая проблемка. Дело в том, что в общем, везти нужно бумагу. Высота груза 2,60, как мне уже сказали потом. В общем, а высота моего прицепа 2,60, ребят, но если груз широкий, то даже 2,60 мне не станет. Почему? Потому что у меня широкие рельсы под штору. Не знаю. Ну, в общем, кто не рискует, тот в Армению не ездит. Я думаю, здесь все будет классно. Она, говорю, этот груз влезет, короче. Поедем мы с вами в Армению, посмотрим, как оно там, новая страна. Выхода другого нет. Надо как-то ехать. Ой, сейчас с Киева выезжаю, заправляюсь и полетел грузиться. Друзья, это Малая Девица. Это мы на загрузку едем. Ну, в принципе, нормально. Проедем. 10 тонн груза сейчас мне должны закинуть. И поедем дальше. Так, упираемся в ворота. Где тут у нас ворота? Наверное, где-то... А, вот. Это мне сюда нужно будет заезжать, грузиться.
Погнали. Ребят, в общем, я загрузился. Грузили прямо там, вот перед входом, потому что на территории места у них нет. И теперь задним ходом по грязюке нужно выезжать. Ничего, едем. Конечно, трошки неудобно так ездить, но вариантов особо нету. Ребят, хотел у вас спросить, может быть, вы знаете, в чем причина? Я по поводу скрипа в моей кабине. Я не понимаю, откуда он идет. Вот я выехал, скрипа пока нет. Потом проезжаешь немного, и начинает больше, и скрипеть начинает просто нереально. Я уже все облазил, уже и сюда, и куда, и почему это, как она так логически это все объяснить, я не знаю. То есть выехал, все, скрипа нету. Сейчас еду, начинает немного поскрипывать, потом больше. То, что это не пластик, это 100%. Где-то что-то внутри, почему оно сначала не скрипит, потом начинает скрипеть. Может быть, у вас были подобные ситуации, поэтому, пожалуйста, напишите в комментариях, может быть, вы мне поможете решить этот вопрос. Ну вот, ребята, проехал, и вот опять этот скрип. Вот что это? Где-то что-то снизу. И когда подушки меняли, я там пересмотрел все, но ничего такого я не увидел, чтобы могло скрипеть. Главное, когда выезжаешь, едешь, нормально не скрипит, потом больше начинает скрипеть. Что это такое может быть? Я не знаю. Но я уже под Полтавой. Потихонечку едем. Друзья мои, Полтава у нас не меняется. Это трасса международного значения. Офигеть. Ай. Это ужас какой, да? Сколько лет? Я же не знаю, сколько лет полтавской объездной, но не объездной, этой трассе через Полтаву, возле Полтавы, не знаю, как правильно, просто жопа. Когда же ее уже сделает, а? Я нахожусь уже в Кременной, 8 часов утра, и меня выгружает. Я просил специально, чтобы пораньше меня выгрузили, потому что мне же нужно сегодня загрузиться еще. Вручную выгружается. С бигбэгов насыпают мешки и переносят. Ну, здесь по-другому никак. Здесь ни кара, ничего не подъедет. Уже немного осталось. 6 выгружает. И много такого уходит. Да они сейчас расфасуют и на магазины. А, это на продажу? Да, А я думал, это... расфасуют. Я думал, здесь ферма какая-то. Не. Я хочу здесь ферма нахуй. Да? А ты снимаешь на камеру, да? Ну да. Помахайте. Помахай, да? Привет передавайте. Друзья, момент истины настал. В общем, я заехал на территорию уже фабрики. Сейчас буду заезжать под рампу. Ой, я не знаю, влезет оно мне или не влезет оно мне. Ай, будем молиться. 3-я рампа моя. Так.
Ну почему у меня такой прицеп низкий, а? В общем, друзья, ладно, давайте, сейчас все расскажу вам.